поможет в труде, выручит в беде. Все, можешь себя оставить, выучишь, мало ли, пригодится когда-нибудь. Книга твой. Без нее как? Ну все, молодец, держи ее, не стесняйся. Все можно выучить. Книга книгой, но и мозгами двигай. О, молодец, видишь, какая маленькая, читаешь хорошо. Прочел хорошую книгу, встретился с другом. Правильно, да? Давай. Кто много читает, кто много знает. Знает. Главное, громко, со знанием дела. Молодец. Так, пошла-ка я сюда. О, Париж, Париж. Книга подобна воде. Дорогу пробьет везде. Угу. Книга в счастье украшает, а не в счастье утешает. Ну вот, может, кто-то еще вспомнил? Лучший подарок – это книга. Замечательно, видите, мы справились. Еще кто? Ой, наверное, придется вот этой красавице дать жетон. Да, на память знать. Держите. Так, мало ли. Саша, я получу три.